по-прежнему занимает одно из ведущих мест в списке популярности песен. Да, скоро у этой песни будет день рождения, ей скоро исполнится 3 года, и я с большим удовольствием ее пою в своих концертах. Очень многие песни обязывают своей популярностью именно благодаря вашим письмам. И одной такой песней является песня Раймонда Паулса и Ильи Резника «Двое». После того, как она впервые прозвучала в передаче Всесоюзного радио, пришло очень большое количество писем с просьбой повторить полюбившуюся вам песню. И вот сейчас я предлагаю вашему вниманию песню Раймонда Паулса и Ильи Резника «Двое». Ну, кстати, этой песней друзья, семья Жижиных, семья Лысиных, Пузакова Татьяна Васильевна, Салтыкова Валентина Степановна, все они москвичи, просят поздравить с днем рождения Зинаиду Васильевну Белоусову, которой исполняется в эти дни 70 лет. Спеши, года, а ты сам
познакомились, ну, вернее, когда я вас впервые представила нашим радиослушателям, вы были студенткой первого курса института имени Книзева. Учились вы тогда в классе Иосифа Кобзона. А сейчас что-нибудь изменилось в вашей жизни? Сейчас изменился, видимо, только курс. Я сейчас студентка пятого курса этого института. Учусь в классе Иосифа Кобзона. Значит, у вас уже этот год выпускной. Этот год выпускной, так быстро пролетело время учебы. Даже не верится. Да, действительно, это произошло очень и очень быстро. Вы были лауреатом самого первого конкурса Юрмала-86, и вот за эти прошедшие годы появился ли у вас тот композитор, которого обычно очень и очень ищет исполнитель в своей творческой жизни? Вы знаете, сейчас определенно я не могу сказать, что вот кто-то именно мой композитор. Мне очень нравится работать с Вячеславом Добрыниным, с Раймондом Паулсом. Кстати, сейчас готовится несколько его песен. Очень люблю работать и с молодыми композиторами. Сейчас у меня есть некоторые эксперименты с молодым автором Юрием Кузнецовым, который, кстати, является музыкальным руководителем коллектива, с которым я работаю. И могу предложить новую песню. Сейчас в моду вошли аукционы. И песня, которая прозвучит, так и называется «Аукцион». Ее авторы Юрий Кузнецов и Ян Гальперин. Хочешь, так смотри, хочешь, покупай, только милосердный дар не теряй. Здесь аукцион, и избежать гостей, так что не зевай и думай поскорей. Если будешь ты картину Пикассо, то считай, тебе сегодня повезло. Если денег нет, жене и на лото, так зачем тебе оно, купи оно? Аукцион, аукцион, и ты свой шанс не упусти. Аукцион, аукцион, что ты искал, приобрети. Аукцион, аукцион, и ты свой шанс не упусти. Аукцион, аукцион, что ты искал, приобрети. Продаю часы прадедовских времен. Ах, какой у них прекрасный нежный сон. А тебе сейчас понравился вагон, только миллионы ты достать не смог. Все удачи ждут вокруг ажиотаж. Кто-то проиграл, а кто-то взял реванш. Мир удач похож порою на мираж, и ночами нам тут снится вернисаж. Аукцион, аукцион, и ты свой шанс не упусти. Аукцион, аукцион, что ты искал, приобрети. Аукцион, аукцион, и ты свой шанс не упусти. Аукцион, аукцион, что ты искал, приобрети. Аукцион, аукцион, и ты свой шанс не упусти. Аукцион, аукцион, что ты искал, приобрети. Аукцион, аукцион, и ты свой шанс не упусти. Аукцион, аукцион, что ты искал, приобрети. Аукцион, аукцион. Действительно, тема, я бы сказала, очень злободневная. Я знаю, что у вас в репертуаре было и несколько песен Сергея Березина, да? Одна песня Сергея Березина. Мне она очень нравится. Я думаю, она понравится вам, дорогие радиослушатели. Называется песня «Ночка» Сергея Березина и Ларисы Рубальской.
эстрадного артиста это сплошные поездки. Вы знаете, почта, которая приходит в нашу редакцию, вот те письма, которые обращены именно к вам, как раз и показывают, насколько разнообразен, и, я бы сказала, интересен маршрут вашей